пасторальные развороты, панорамы, обозрение, словно кто-то башню, кто-то возводил, и сновидения, отпечатанные иглою, восхождение и бездны, две трубы, порой иною, вспомнится, как сон надзвездный, и бесчисленное нечто. Акробаты и жонглеры в этом Риме столь беспечном, что рыдают дирижеры, ибо ноты разбежались, разбегутся и актеры. Те, кому дарили жалость, станут злыми, но покорны. Люди псевдо-Петербурга Петербургу запасно. В каждом есть тоска по дому и моление Демиургу.